Марка, это, наверное, может быть классная марка всего его в так, а, да, на косарке. Ну, бельцовские движки стоят. Касатка. Air Barrier. Ты вообще первый раз. Как покажу. Air Barrier. А, это вообще с двигателем Honda. Да, с хондовскими движками, а какой-то эрбариум. видите он? Вот покажу такую Ну так внешний внешне как хондовский. Очень похоже. Вот и дека такая хондовская. То есть как, как эрбариум. Вот и здесь вот это вот макалиска. Вот, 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 совсем не мало ни одной Идем Идем для кассы ни Алка, ни других торговых марок не имеет. Все видно. Тут бензопила, давайте подъемем. Кербайер. Энак какой-то. Вот так разумеется, это все типа нашей, типа нашей, скажите мне, форты. Ну такие-то китайцы, то ну, однозначно, как форты, как кентавр, то, ну, таки, то, ну, так, ну, вот такие-то выймают. Так, електричний, что-то вами телефон. Ну, по отличном из бренда я Чумакиту. Макиту. Ну, то Бошевская одна, и остальное подвластные тяжелымы. Вот ну, такие. Драгопочек. Это торговая марка. Торговая марка нах, но очень похожа на шепот. Не на шепот, а на этот вот, на хайч. Так, если то но он... Ну, вот так я дойду до другой планеты.